Я очень рад вам представить новинку от компании Meizu. Один из самых бюджетных вариантов на сегодняшний день на рынке – это Meizu M2 Mini. Эта модель очень долгожданная, она покоряет клиентов своей ценой, компактным дизайном и поддержкой 3G, 4G сетей с двумя сим-картами. Выпустила компания Meizu линейку новых смартфонов. Это Meizu M2 Mini, M2 Note и Meizu MX5. Все они плюс-минус выполнены в одном дизайне. Здесь появилась вот такая вот сенсорная кнопочка. Она в одно и то же время она сенсорная и она механическая. А так, в принципе, плюс-минус в одном стиле они выполнены, все эти модели. В данном случае Meizu M2 Mini поставляется у нас вот в такой вот коробке. У нас версия китаец. Сразу же для тех, кто спрашивает, какие частоты поддерживает смартфон, вот такие вот частоты. Вы их можете видеть на своем экране. Это означает, что смартфон работает с 3G и 4G LTE сетями. Именно эта модель китайская. Комплект стандартный, минимальный, ничего здесь особо в комплекте нет. Это зарядка, обязательно будет переходничок, это USB кабель и скрепка для того, чтобы открывать наш смартфон. Больше в комплекте ничего нет. Модель имеет размер 5 дюймов, здесь HD разрешение экрана, здесь стекло Dragon Trail, олеофобное покрытие есть, но оно очень слабенькое, отпечатки пальцев остаются на экране. Впереди у нас фронтальная камера на 5 мегапикселей, разговорный динамик, датчик приближения освещения. Снизу у нас расположилась только одна кнопочка, она является у нас одновременно и кнопкой. Так, зайдем в настройки и зайдем еще в какие-то настройки дальше. Вот, мы можем прикоснуться, это будет режим назад, и если нажать, то это будет кнопочка Home выполняться. Сверху у нас только разъем под наушники, с этой грани у нас разъем для сим-карт, с этой грани кнопка включения, выключения и качелька громкости. Снизу у нас динамик, разъем под micro-USB и микрофон. Сзади модель имеет такую монолитную крышечку, крышка из пластика, выпускается эта модель в самых различных цветах, это будет грей цвет, это будет белый, розовый и скорее всего синий. Как всегда, самыми популярными цветами будет белый и черные цвета, то есть цвет грей. Уже заказаны они, кстати, в этом цвете и скоро будут. Основная камера у нас на 13 мегапикселей и есть вспышка. Если говорить о сборке, то здесь монолитный корпус, аккумулятор несъемный, то есть достать его можно только если разобрать смартфон. Сборка мне понравилась, ничего нигде не трещит, углы смартфона нормально себя ведут, если это так можно сказать, потому что очень многие люди придирались к сборке Meizu M1 Mini, M1 Note, прошу прощения. Но это общеизвестный факт, что там такая сборка, и это не заводской брак. Как вы видите, отпечатки пальцев очень сильно остаются. Здесь у нас лоток для сим-карт. Он выполнен таким же образом, как это было реализовано на Meizu M2 Mini, на Meizu M2 Note. То есть мы можем пользоваться либо двумя сим-картами формата Nano, либо одной симкой Nano, и рядышком вместе с ней мы можем пользоваться картой памяти. Вот таким вот образом это все происходит. Перейдем непосредственно к нашему смартфону, к его техническим характеристикам. Посмотрим мы это все через программку Antutu, которую я уже установил. Набирает эта модель 26 500 баллов. Построена она на базе четырехъядерного процессора MTK 6735. Здесь 5.1 Android, HD разрешение, Mali T720, 12-мегапиксельная камера, 2 гига оперативки, 16 встроенных. Это очень важно, так как в первой модели Meizu M1 Mini он был с одной сим-картой, у него не было поддержки 3G, был 1 гигабайт оперативной памяти. Эту модель значительно улучшили, сделали ей отличную цену. MTK 6735 это 64-битный процессор с частотой 1,3 ГГц. Если сравнивать эту модель с Meizu M2 Note, то в принципе по производительности мы получаем плюс-минус то же самое. Плюс-минус то же самое за то, что здесь более мелкое разрешение дисплея, поэтому графику воспроизводить лучше. Прошивка здесь 5.1 Android, Flyme.
Давайте расскажу вам ситуацию на рынке, которая сложилась сейчас. Вот такая вот китайская версия. Интернациональной версии у нас пока что нет. Ни в нашем магазине, нигде в Украине на данный момент этой версии нет. Прошивки с завода приходят двух типов. Есть прошивка, которая просто полностью на английском языке. Есть прошивки, которые с русским языком, есть выбор русского языка, но пользоваться этой прошивкой у вас не получится, потому что Play Market в этой прошивке не работает. Его нажимаете, и он просто вылетает на рабочий стол заново. Значит, что делаем мы с этими смартфонами? Есть инструкции, есть особые варианты перевода этого смартфона, и вот я готов вам сейчас продемонстрировать язык. Все здесь на русском, все менюшки, все настройки, все на русском, все везде. Прошивка у нас вот такая. Везде в смс-ках, в ммс-ках, вот здесь еще тоже английское слово есть. Во всех остальных местах все полностью переведено. В номеронабирателе у нас все контакты, все настройки, все тоже переведено. Настройки камеры, все точно так же, везде все на русском языке. Что влечет за собой эта прошивка? Во-первых, нельзя обновляться, потому что любое обновление на Meizu M2 Mini, которое придет по Wi-Fi, он сразу же вам сделает английский язык. Ну и также сброс на заводские настройки тоже повлечет за собой, что вы потеряете этот русский язык. В принципе, для тех, кто захочет действительно эту модель, я думаю, придет время, через несколько недель, может быть месяцев, появятся хорошие прошивки, которые будут полностью переведены и с которыми можно будет делать сброс на заводские настройки и не бояться потери русского языка. На данный же момент это один единственный вариант получения нормального полноценного русского языка практически во всех местах, где вы только это можете найти в этом смартфоне. Поэтому я протестировал полностью работу этой прошивки, никаких проблем нет, проблем с Wi-Fi нет, связь отличная, звучание хорошее. То есть, ну, я одобряю эту прошивку, я бы с удовольствием бы ходил и пользовался. Тут есть полноценный русский язык. При необходимости можно и украинский язык тоже поставить. Экран в этом смартфоне 5-дюймовый, он выполнен со стеклом Dragon Trail, здесь HD разрешение дисплея. Что могу сказать об этом экране? На экран смотреть очень приятно, очень он такой контрастный, выразительный, углы обзоров в принципе нормальные, по диагонали картинка немножко уходит в негатив. Да, это бюджетная матрица, это бюджетный IPS-ник, но это самый доступный смартфон от компании Meizu, который они выпустили. Поэтому я считаю, что экран вполне хороший. За свою стоимость для такого смартфона вполне достойно все. Звучание. Звучание у Meizu всегда отличалось хорошим качеством. Внешний звук очень громкий, динамик классно играет. Чистый, громкий, хороший звук. Звук во время разговора по телефону, разговорный микродинамик и микрофон снизу тоже отрабатывают хорошо, звучание тоже хорошее. В наушниках мне, в принципе, понравилось, как звучит этот смартфон. Но единственное, что могу сказать, вот когда я добавляю на максимальную громкость, вот так вот, то звучание немножко ухудшается. Буквально я делаю 2 раза клик вниз, и звучание становится четким, мощным, громким, с басами. Вот советую слушать музыку вот так. Мне так больше понравилось. В принципе, немножко там оно тише, но эффект хороший. Производительность. Здесь очень интересный вопрос. Стоит все-таки 4-ядерный 64-битный процессор с 2 гигами оперативки, с более слабеньким графическим ускорителем, чем в том же Meizu M2 Note. Ну, я в конце обзора подведу вам итоги, чем отличается данная модель и от M2 Note, и от M1 Mini, и почему ее стоит покупать. С производительностью, в принципе, проблем нет. Я удивился, но действительно все современные игрушки запускаются отлично. Ну, что я готов вам продемонстрировать, давайте будем смотреть.
К моему удивлению, игрушки на максимальных настройках графики ведут себя отлично и ничего не тупит, не лагает. В том же Meizu M2 Note с более мощным железом, но с более навороченным экраном некоторые современные игрушки подтупливали, подлагивали. А вот в Meizu M2 Mini это все интересней, по моему мнению. Далее перейдем к тестам GPS. Как всегда я тестирую, с GPS нареканий нет, поддерживает эта модель GLONASS спутники. Есть, кстати, на передней панели у этого смартфона индикатор пропущенных звонков, действий. Не помню, располагается он здесь или здесь, но он есть, подсвечивается таким легеньким синим оттенком. Ну и плюс ко всему данная модель поддерживает OTG разъем. То есть можно подключить флешку, мышку, клавиатуру к телефону и пользоваться ним в таком режиме. Также я тестировал аккумулятор. Аккумулятор здесь на 2500 мАh. Для 5-дюймового смартфона, в принципе, это довольно-таки средненький показатель. То же самое я могу сказать и про результаты, которые показал этот аккумулятор. В Antutu тестере показал он 5027, Meizu M2 Note показал несколько больший результат. Сейчас я этот результат найду. Один момент. 5863 показал Meizu M2 Note. Ну и в режиме воспроизведения игрушки это было у меня со 100% до 9, 2 часа 43 минуты. То есть, ну, это довольно-таки такой средний, нормальный результат. Сказать, что это хороший результат нельзя, но и сказать, что это плохой результат тоже нельзя. Здесь эта модель показала себя средненько. В режиме умеренном пользовании, то есть пользоваться как смартфоном, ну, вы сможете дня 2 пользоваться, возможно, 1,5 дня. Вот примерно так, плюс-минус. Камера, я думал, что будет примерно то же самое, как у Meizu M2 Note, как у Meizu M1 Note, но камера здесь откровенно слабее, матрица, оптика заявлена та же, 13 мегапикселей и 5 фронталка. Есть различные настройки, запись идет в формате Full HD, есть различные настройки замедленной съемки, сканера, смена фокуса, панорамы, портрет, ручной режим с макросъемкой. Но в целом фотографии получаются ну, довольно средненькие. Я еще сделаю фотки при хорошем дневном освещении. Вот эта макрофотография. Еще понравилась мне вот такая вот фишечка. Можно вот так вот переворачивать фотки. Вроде бы в предыдущих версиях Meizu такого не было. Ну, это прикольно. В целом, залью вам фотографии. Вы сможете оценить самостоятельно качество изображения. В принципе... Хотелось бы, наверное, немножко лучшего, немножко большего, поэтому камера в Meizu M2 Note значительно лучше в M2, чем в M2 Mini. Фронталка нормально снимает, 5-мегапиксельная фронталка довольно-таки классно снимает. Для селфи, для подобных задач смартфона будет с головой хватать. В принципе, все. Рассказал я все основные вам моменты про эту модель. Теперь давайте подводить итоги. Что мы имеем? На данный момент данная модель это один из самых дешевых смартфонов от компании Meizu. Смартфон выпустили хорошим, интересным, компактным, удобным. 2 гига оперативки, 2 сим-карты. Можно поставить при необходимости карту памяти. Работает смартфон в сетях 3G, 4G. Эта модель значительно лучше, удачнее, чем Meizu M1 Mini, потому что там была всего лишь одна симка, и 3G как таковой в Украине он вообще не поддерживал. В Украине, в России, и там вообще это было просто-напросто не предусмотрено. Сейчас, когда у нас во всех городах по всей Украине масштабно проводят этот 3G интернет от Kyivstar, от Лайфа, от МТС. Это просто реально очень важно, 3G интернет, чтобы он поддерживался, чтобы он работал. Чем эта модель отличается от Meizu M2 Note? В первую очередь размером, ценой, разрешением экрана, процессор, всем отличается. Эта модель более бюджетная и более простая. По оптимизации железа в плане с играми, мне эта модель понравилась больше. На ней можно будет поиграться в современные игрушки, особо не теряя при этом в
количествах кадров в секунду, то есть игра будет идти плавно и достойно. На Meizu M2 Note некоторые моменты огорчали, так как там высокое разрешение и, скорее всего, графический ускоритель и частота его и процессора немножко не справлялись с этим, и поэтому игрушки подлагивали. Здесь довольно-таки средний аккумулятор в Meizu M2 Note, это реализовано значительно лучше, довольно-таки средненькая камера, но здесь 2 ГБ оперативки, здесь хорошая цена, пока ажиотаж с этой моделью, скорее всего, да, будет выходить она массово на рынок, ну и дешеветь, естественно. Ну и в принципе все. Вот такой вот получился Meizu M2 Mini. Однозначно эту модель советую. Разрывает сейчас у нас эта модель по продажам. Очень много людей хочет этот смартфон. Конечно же, ажиотаж вокруг грей цвета. Ну, первые поставки были именно вот в белом цвете, но он и в белом цвете очень даже хорош и доступен по своей цене. На этом все. Спасибо за внимание. Всем, кому понравилось, подписываемся на канал. Делаем лайки, делаем дизлайки, пишем в комментариях, что я говорил не так. Поправляйте, будем работать.